Приветствую всех, друзья, с вами Шабанов Богдан. Сегодня сделаю для вас небольшой обзорчик на секатор, а также на раскладную ножовку от производителя Verta. Это производитель польский, бренд зарегистрирован в Польше, но производят их в Тайване, если верить написанному на этикеточке, на упаковке. Вот, ну давайте приступим непосредственно к обзору. Что касается секатора, друзья, таких легких секаторов я еще в руках никогда не держал. Если мы посмотрим на его корпус, то увидим, что он полностью пустотелый. То есть это пластик, крепкий пластик, но пустой внутри. Все металлические детали в данном секаторе — это нож, который имеет вот такую вот, ну, типа S-образную форму. Затем такое крепление, которое держит непосредственно этот нож. Называется эта система храповый механизм. То есть оно вот так вот тут трещит. Можете послушать. По сути дела, эта система должна помогать легче резать. Не знаю, насколько это так. На практике проверим. Вот. Что еще из механизма? Там стоит вот такая вот пружинка, которая откидывает две части данного секатора. Вот. Такая вот скоба красная, которая фиксирует наш секатор, чтобы он не раскрывался. Вот. Держится лезвие на вот таком вот болте с гаечкой. Ну и непосредственно как бы на этом все. Ничего такого другого сказать больше по нем не могу. Ну вот сверху вот такая вот резиновая накладочка. Приятная, честно говоря, сказать. Вот приятно держать секатор в руках. Ну и легенькие, ребятки, очень-очень легкие. Теперь давайте взглянем на вот такую раскладную ножовочку. Честно говоря, я раньше имел возможность садовыми ножовками пилить только не раскладными, то есть и самодельными я пилил, вот, то есть полотно там покупалось отдельно, вот, а ручка была самодельная, вот, и покупными садовыми ножовками пилил, как и короткими, так и длинными, вот, но в этот раз решил себе, именно для себя купить новенькую вот такую вот раскладную ножовочку, компактную, удобную, она не длинная, открывается вот таким вот образом, нажимается кнопка, достается лезвие и фиксирует его, вот таким вот образом выглядит ножовочка. Чтобы сложить ее, нужно опять нажать на кнопочку, опустить наше лезвие и опять кнопочку эту вернуть. Вот все. Ножовка находится в своем закрытом состоянии. Ручка резиновая, то есть полностью прорезиненная. Держать можно ее как вот так, так и вот так. В принципе, если нужно чего-нибудь поддать силы, что-то потолще попилить. Вот, в принципе, в руке сидит прикольненько. Немножечко большой вырез, да, как-то оно будет, надо посильнее хват иметь. Но, тем не менее, скажем так, лучше больше, чем меньше. Вот есть также отверстие под гвоздик, под шурупик, чтобы можно было повесить ее. Ну или на канатик, кому как угодно. Режущая часть к ручке крепится вот таким вот болтом под крестовую отвертку. Вот, собственно говоря, все. Хотя давайте, в принципе, еще важный момент такой. Попытаюсь показать вам зубья режущие. Взгляните. Еще одно замечание хочу сделать, как такой факт, не знаю, насколько интересный, но просто чтобы вы знали, что полностью механизмы идут все смазанные, то есть полностью все в масле, вот здесь и вот здесь. Я немножечко, конечно, уже это все протер, чтобы было мне, удобнее это все показывать и сильно не вымазываться. А так вообще было все в масле, чтобы ничего оно не ржавело и, скажем так, все хорошенько двигалось и не было никаких проблем. Вот, знаете. В общем, друзья, что касается цен, что касается названий данного инструмента, вы поняли, модели, я сейчас вставлю и картиночки с упаковок, как называется, вот, также напишу в описании напишу, за сколько я их купил, вот, цены могут быть разные, на разных сайтах, в разных магазинах, все по-разному, но, ориентировочную цену вы будете знать.
знать. Ну и, собственно говоря, на этом все, друзья. Все рассказал, все показал. Сейчас будет небольшая нарезочка с тем, как этот инструмент показывает себя в деле, на практике, так сказать. Озвучивать не буду, насколько хорошо, насколько плохо, свое мнение выставлять тоже не буду, потому что как бы все будет видно и так. Ну, собственно говоря, вы сами и оцените, поймете, насколько инструмент этот годный или негодный. Ну, а я буду с вами прощаться. Всем хорошего дня, всем пока.